приложение, которое научило меня вставать по одному будильнику. Раньше я ставила будильник и переводила его постоянно на 15 минут, после чего я просыпалась разбитой. Однажды моя подруга посоветовала мне умный будильник, который будет вас по фазам вашего сна. Вы ставите промежуток времени, допустим, с 6 до полседьмого утра. По вашему дыханию ловит вашу фазу короткого сна, когда вы уже готовы проснуться, и в этот момент подает сигнал, после чего вы встаете реально отдохнувшим, и вы уже не хотите засыпать второй раз. Приложение называется Sleep Cycle,